Всем привет! Сегодня расскажем про такой пылесос WC2 с мешком премиум класса. Такой вот беленький, моднявенький. Расскажем, что он из себя имеет. Это один из стандартного класса. Есть вот WC2 и WC3. Потом в видике вставлю характеристики обоих пылесосов. Сейчас мы возьмемся к этому. Что в этом пылесосе интересно, что вот у него есть такая парковка, то есть можем сюда вставлять насадку, но еще есть вторая опция. Поднимаем и вставляем вот сюда. То есть можно его куда-нибудь так красивенько тоже поставить, так он тоже будет храниться. Тут у нас колесико. Хорошо крутится и подлежит замене тоже его. Сами колеса мы снимем. Сами колеса у нас резинки, то есть резиновые. Не будут царапать от ни ламинат, ни остальное. Очень хорошо двигается. Проблем с ним не должно быть. Что еще классно, у него сделан вид под спортивные машины, как мы видим, переливается, ну прям в стиль спортивных машин. Конечно, прикольно выглядит. Потом у нас есть вот тут, нажимаем, тут хранилище для аксессуаров, дополнительных насадок. То есть, вот есть насадочка, например, вот тоже полки какие-то, кровать, все такое, ее можно вот под разным углом. Ну, это очень удобно, что ее можно хранить в самом аппарате. И стандартная щелевая насадочка для углов, для других мест. Так, вставляем и закрываем. Тут у нас датчик до мешка, когда он полный, он забирается. Тут регулировка мощности. Включаем, тут сматывает провод. Провод вытягивается. И тут у нас вот, вытягивается, то есть и нажание кнопки сматывается. Где у нас мешок? Мешок у нас находится тут. Открываем вот эту вещь. Тут вот у нас стоит мешок. В комплекте у премиум класса идут два мешка. Вот таких два мешочка с нетканевого материала. Что у этих мешков прикольно, когда он полный, тут можно взять, потянуть за эту фигнюшку, и он закрывает. То есть, ну, чтобы это все не высыпалось, где-то и пыль не летела. Тоже очень удобно. Что еще у нас есть? Вот такой фильтрик. Тоже отдельно потом можно это все заменить, почистить. Вставляется. Вот. Мешок тоже вставляется вот таким вот образом. Вот. Тут есть такая лежка. И вот запихали. И есть. Вот. Дальше. Берем, есть очистка воздуха, то есть HEPA фильтр 13 класса. В желтых моделях стоит 12 класс, у белых 13. Это очистка воздуха. Вот, снимаем решеточку и вот тут доставаем HEPA фильтр. Он не моется, он в принципе меняется раз в год, полтора года. Ну, смотрим, если он совсем черный и уже воздух не такой свежий, как был, желательно его поменять. Решеточку также, в принципе, легко засовывается обратно. Вот, в принципе, все готово. Еще у премиум идет такая насадка для паркета. Она с мягким ворсом. Мягкий ворс, лошадиный ворс. То есть царапать паркет, если у нас что-то воском покрыто или что, царапать он не будет. Ну что, сейчас я вам покажу. Сравню по габаритам с WC3, у меня как раз WC3 желтый есть. Покажу, как они оба смотрятся рядом. Ну вот, ребят, видим оба пылесоса. WC3, WC2. То есть есть оба и желтого цвета, есть оба белого. Желтый это обычная версия, а белый это премиум, просто больше насадок, и HEPA фильтр сразу идет 13 класса. Про этот обзор уже я делал, вы уже видели, как он работает.
просто, ну, чтобы вы понимали, вот. Они, в принципе, оба начального класса пылесосы, поэтому можете выбрать или пылесос без мешка, или пылесос с мешком. Я, конечно, вот, покажу, как работает этот, как он всасывает, все. Сравнивать, в принципе, его не будем, потому что плюс-минус у них одинаковые характеристики. Тут уже люди сами выбирают, как они хотят работать. Говорится, я больше даже даю добро этому, потому что я люблю именно с мешком. Меньше там надо мыть что-то. В принципе, всасываем, пока мешок полный, выкидываем. С этим же, опять же, не надо тратить денег на мешки, но постоянно, каждый раз, когда пропылесосим, надо вот эту всю емкость чистить, это все, скажем так, промывать. Вот это все, как я уже показывал в предыдущих роликах, это все чистим, моем. Ну, это занимает, скажем так, ваше время. По тяжести этот будет тяжелее, плюс-минус где-то на килограмм. Но это не важно, он ездит хорошо. Ну, скажем, даже, ну, в принципе, одинаково. Кажется, этот VC2 чуть плавнее двигается. Ну, скажем так, поэтому, ну, это мое, конечно, чисто субъективное мнение. Ну что, ребята, в принципе, видели, как они выглядят оба. Такие прикольные, в принципе. Как машинки эти самые гоночные. Так что дальше? Ну, пойдем попробуем, послушаем, как он звучит, что он из себя представляет. Да, еще одна важная вещь, что в этом регулировка есть мощности, в этом нету, к сожалению. Но она тоже, в принципе, нужна. Или мы хотим там клавиатуру высосать, тогда мы там сбавляем мощность, или там занавески пропылесосить, что-то такое. Ну, тогда эта функция хорошо, а в остальных смыслах, ну, не знаю, нужна ли. Ну что, пошли пробовать VC2. Еще важная вещь, когда вытаскиваем провод электрический, вот мы тащим, и под конец у него есть такой, сейчас покажу, вот, это место, до которого надо тащить, дальше не надо, потому что там иначе он будет, можно попортить. Там внутри такая это есть затаскивающийся механизм, поэтому вот как этот вылезает, дальше не тащите. Включим, вот, включаем. Как видим, вот, датчик не показывает, то есть все нормально. Ну, так. Воздух пошел чистый, и вот видно тише и обороты больше. Ну вот на коврах, наверное, надо потише. Ну, пойдем пробовать. Присасывается очень хорошо, как видимо. И это не на полную мощность. Насадочка для паркета. Вот. Прям мягенько идет, поэтому ничего царапать не будет. Можно безопасно работать, если у вас какие-нибудь там полы воском покрыты, лаком. Так что это вот очень хороший комплект сразу. Ну, что могу сказать в конце? Пропылесосил, насадки и по мощности все классно, но на коврах, в принципе, на полной мощности невозможно работать, потому что ковер просто поднимает. Там моментами видели, да, что он просто берешь и он просто кверху все поднимает. Это, скажем, поэтому, наверное, есть эта регулировка, поэтому что иначе там было жесть. Мешок хорошо наполнили. Ну вот, ребята, скажем так, как для меня сейчас вот, например, закончил работать, мне чистить его не надо, ничего делать с ним не надо, потому что пока мешок не полный, я его просто ставлю, как говорится, в угол
и он стоит. Он крутится, как балерина. Вот. И все. Да, единственная проблема с мешками, если у вас животные или что, и волосы собираются, и бывает, что начинает вонять мешок, и тогда проблема, да, тогда мы мешок просто выкидываем быстрее, ложим новый. В этом опять выигрывает, например, пылесос VC3. Но для стартового класса с HEPA-фильтром аппарат очень хороший, так что в принципе можно брать, проверено.